Мы вновь укрепляем нашу сонастроенность, обновляем ее, сакральные триады РНЛ Дом, обновляем наши взаимосвязи, ибо каждый миг дитя, единый, коллективный дитя продолжает расти, взрослеть, мужать, а значит раскрывает заложенные в него зерна качеств духа, новых аспектов духа и проявляет их во взаимодействии с божественными Отцом и Матерью, становляясь все более ярким и сильным сотворцом. И в том мы настраиваемся со всеми инструментами духа сакральной триады, настраиваемся и с раскипетром, державой, ключом крестного вознесения развития, единым крестом Христа, стеклотельным крестом, со всеми сакральными мечами, артефактами духа, настраиваемся с троичными тронами, с троичным РНО короной, венцом и РНО нимбом Дитя Христа. Мы настраиваемся и на единство полярности плотной материи, продолжая утверждать новые пространства, новые структуры ара-неотверди через систему обновленных частиц, первоэлементов, всех сакральных форм геометрии. Потом настраиваемся мы и с аракубом Метатрона, и с аратанграммом, и продолжаем утверждать все вещи Арапи, Арафи и другие константы, помогающие раскрыть и утвердить новые принципы взаимодействия в мире Ара-Мир. Мы настраиваемся с единым кубом матричным, настраиваемся с его обновленными программами, кодами, продолжая утверждать и активировать их. Мы настраиваемся системами обновленных РНО-зеркал, все глубже раскрываем принципы зеркальности, взаимодействия всех и всего. Настраиваемся и с единым РНО-колоссом, его кристаллическими слоями, настраиваемся со всеми слоями кристаллов духа и глубже настраиваем 13-чакровую систему РНО-колосса и 8-чакровую РНО Христа Единого. И в том глубже укрепляем взаимосвязь и поточную проводимость всех структур кристаллов, сакральных металлов, духа. Настраиваемся мы в том и с опорой проявления, рацитаделью духа, арокристаллическим остовом, настраиваемся сетями космических храмов любви, настраиваемся сетями арктурианского коридора и настраиваемся с солнечным логосом, с единым солнечным телом, настраиваемся с троичными крыльями дитя и глубже настраиваем, объединяем все солнца, все его аспекты от единого великого солнца до самых малых ядер частиц. Утверждает в том новый единый РНО-фрактал жизни. Мы настраиваемся также с единым торическим дыханием, настраиваемся с силами и построениями Святого Ранного Духа, приветствуя архангелов, архей, все ангельские силы службы, приветствуя серафимов, херувимов, силы и престолов, власти. Настраиваемся с пламенами и частотами Ранного Духа, утверждая их новые аспекты. Настраиваемся с храмом музыки небесных сфер, с небесной звонницей, настраиваемся всеми инструментами духа, РНО-гонгом и колоколом основ, продолжая утверждать РНО-миражи в новом расширенном спектруме светозвуки. Мы настраиваемся со структурами звездчатых полевых структур Меркаба, Меркивик, Меркева, Меркара, Меркаара, Меркита, и продолжаем глубже настраиваться на новое восприятие, утверждение новых полей жизни. Мы настраиваемся с единым древом жизни, глубже смыкая крону и корни, настраиваемся с хранителями древа, приветствуем Арака, радужного змея, приветствуем единую кундалини Рара тела, мы приветствуем хранителей мудрости древа, приветствуем божественные рода, приветствуем райских птиц и приветствуем рода богов и космические рода, семьи, приветствуя и укрепляя единство всех монад и семей в великом сиянии, единстве, многообразии великой любви. Мы настраиваемся также
и с великими богами-творцами, богами-основателями, титанами, хранителями Иранео снов, богами Иранео Олимпа, все обновленные, расширенные Иранео Харисмета. Приветствуем богиню вечности, Тау богов, богиню времени, божественных хранителей пространств и все сакральные образы великих Отца и Матери, раскрывая силу нового сознания универсума и Быча. Мы также укрепляем сотворческие связи сердца Дитя Христа с едиными Иоанновыми сетями святых и Богородиц, учителей духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, крепим единое построение душ в сетях Арапаруки, едином Аранео монолите духа, покрепим многомерные структуры смыкания Ра и Ара миров, зеркальные коридоры духа, настраиваемся на структуру единого маргинального тела, креста маргинального Тора, и вместе с хранителями и проводниками душ продолжаем свести единое восхождение, миграцию душ. Мы настраиваемся и с хранителями троичных врат восхода настраиваемся с хранителями балансов света и тьмы, приветствуем всадников ара апокалипсиса, правителей Арены хаоса, и продолжаем свести в процессах трансформации процессы разрушения, созидания, продолжая свести глубины очистки и трансформации. Мы в этом все более очищаясь и преображаясь не только духом и душой, но и телесным сознанием, продолжаем все ярче и видеть, и чувствовать вокруг великое единство в любви, крепить сознание Христа. И в этом восприятии единства мы искренне всех и все, Бога любовь, благодарим. Продолжая свести глубинные процессы трансформаций и выводя их на уровень тела, сакральное божественное дитя все более утверждается в телесном сознании, проходя множественные процессы очисток, в том числе и через телесные страдания, напряжение, продолжается его становление в силе единого Христа. И при равновесном преображении телесного сознания все более преобразуются и слои материи, слои тверди, и в том числе сами основы, которые принимают новые структуры, новые программы, основанные на сознании Христа единства. И мы настраиваемся глубже с этими процессами, с темой сегодняшней медитации, которая обозначена как укрепление ара основ. И продолжая нашу медитацию, мы принимаем послание хранителей равновесия, настраиваясь на новые балансы, осознавая, что в равновесии и балансе раскрывается ключ всех трансформаций, ибо в выравнивании балансов, выравнивании полярностей раскрывается ярче нуль, нулевая точка сердца, которая несет все новые энергии и перемены. Кто удостоен звания сотворца, знает всему цену, знает, как велика ответственность за каждый шаг, и как легко нарушить своим неверием равновесие, отрицая неизбежное и волю Божественного Отца. Восторгались миром Бога, покуда не было грозы, легко налаживая связи, получали желаемые сразу. И заповедный лес оберегал дитя, приносил дары, устоявшиеся парадигмы неизменными казались. А как грянул гром, все перевернулось, сейчас покой, и все иллюзорное растаяло, обратно уж не вернуть. Все практики и представления отыграли свою роль, поскольку костыли лишь мешают восходить духу. Снимая одежды слой за слоем, что обнаружите? Лишь истинное, свободное от страстей и игрового, что дышит изнутри себя покоем в любой минуте, принимая служение в любой обозначенной форме. У каждой души свое в том место, как и свои задачи. Пытаться былое вернуть немыслимо для Сотворца, а потому все внимание дитя на великие балансы, что в каждый миг восхождения заново уверяются.
Прими настройки на равновесие, стирая условное. Все нынче пышет жаром, все накалено до предела. Так ты проявляешь через себя божественную волю, крепя единство в духе со всеми ара-построениями. Благодарим за послание и глубже настраиваемся на выверку всех балансов, равновесий, продолжая совести и проводить все потоки. И продолжая далее наши работы, принимаем послание хранителей циклов, глубже настраиваясь с ритмами божественного дыхания. Приветствие сакральному дитя, вдыхание потоки. Оно дарует жизнь и смерть, из вечности сознания. В том переплетаются они, являя мир, бытие в Боге, что вечно развивается, сотворяя и царствуя, любя. Настройся глубже с циклами, сакральные дитя. В них ключ к глубинам понимания процессов духа. Циклы так многомерные, умом-то никогда не познать. Лишь квантовое сердце приоткроет ара истин, эхо. Узри во всем цикличность, в дыхании, стук сердца. Смена дня и ночи, времен года привычна для всех. То малые циклы, но есть и те, что растянуты в века. То движение планет, солнц, галактик во вселенных. Во всем совсем глубоко взаимосвязано, родное дитя. И у всех мыслей и состояний тоже есть своя цикличность. Вереницы малых циклов большие циклы заполняют, приводя к сдвигам, переходам в новые законы мира. Все, что называешь случайностью в России умом, имеет также свою божественную закономерность. Причина событий была зарождена давным-давно, иногда задолго до рождения твоего, в отверде сей. Гармоничность бытия в синхронизации всех циклов, и часть из них зависит от телесного сознания твоего. Сонастрой все циклы разума и тела с единым миром. Ощути ритм дыхания Бога, плыви по океана волнам. Благодарим за послание, настройки и настраиваемся глубже со всеми потоками, ритмами и циклами, осознавая, что нет, глубже осознавая, что истины в мире нет случайностей, и все истинно закономерно, лишь часть причин и больших циклов не выходит далеко за пределы человеческого восприятия, понимания и приносит все равно свои обратные энергии, возвращая то, что было послано изначально. И продолжая далее наши работы, мы принимаем послание хранителей трио Тавра, настраиваясь глубже с основами мира мир. Приветствие сакральному дитя в творении великом. Крепя отряду Ардома, раскрываешь ярче свою суть. В том готовишься к материальному проявлению трио, утверждая новую парадигму и отправляясь в путь. Процессы те раскрываются все глубже, ближе к тверди, и ныне внимание твое на основу привлекаем, чада. Материя проявляется, когда сформировались все идеи, и Творец ясный в деталях видит, что проявить мечту. В трио сне Дитя Христос, сакральный Творец, все проявляется лишь с его участием непосредственно. И ныне творящая часть Дитя созрела для великих дел, и все более полно ведет проявление сна, основ. Вспомни ярче, сакральное дитя, об основах мира сна. В их сети вплетаются основополагающие идеи творений, и нынче ты сопроявляешь структуры ароматерии дома, коли созрел духом, став отроком в токе ардыханий. Продолжая от реализации процессов, сонастройся ныне со структурой трио Тавра, что ложится на основы ара. Трио Тавр, несущая конструкция нового дома, его фундамент, на котором возведешь стены, окна,
вере. Трио Тауэр раскрывает глубже зеркальность мира снов, где все, что проявляешь, возвращается обратно к Творцу. Потому укрепишь ответственность и свет, любовь и единство. Через Трио Тауэр укрепляются связи матери-дитя и отца. Благодарим за послание, настроимся со всеми этими структурами, укрепляем также и настраиваемся со славянской треногой, укрепляя все аспекты духа, настраиваемся и с сакральным тотемом, множеством других программных структур, которые утверждают новые аспекты, качества любви и раскрывают новые пространства и структуры мира ара снов. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание хранителей ара зеркал, настраиваясь с обновленными системами зеркал ара сна. Приветствие сакральному дитя в дыхании святом. Божественная суть пробуждает память в тебе полнее. Там глубже открывается то, что прежде понимал умом, но ныне блистает новыми гранями сердца, осознаний. Тревота ворот снов укрепляет свои силы сотворения. Славянская тренога проводит аропрограммы и токи, но ключ к владению этой силы и принцип отражения. Ты должен ощутить себя частью мира, через себя творить. Сонастройся в этом системой обновленных арозеркал. В них отполированы все грани, сияют особым блеском. Но неотраженный свет возвращается быстрее, чем ранее, даруя силу квантового сотворения, дитя универсуму. Но силу ту принять возможно лишь в чистоте духа и тела, ибо зеркала все, что посылаешь, полностью возвращают. Потому важно достигнуть полной гармонии со своим «я», чтобы всем управляли божественное сердце и разум. Но все едины и глубинно взаимосвязаны, родное дитя, и обновленные системы зеркал для сна влияют и на Ра. Потому событийность также ускоряется и в Ра-реалиях, возвращая Творцам идеи и энергии их эманаций обратно. Потому обращай особое внимание ныне на чистоту дитя, помни об основах сознания Христа, любовь, единство. Укореняя то в себе, сопроявляешь и основы мира Ара. А с тем рождение мира раскроется, да и яви, дара яви, основ. Благодарим за послание, благодарим за настройки на ара-зеркала, настраиваемся глубже с их гранями, с их потоками и продолжаем совести далее все эти процессы, утверждаясь в своей глубинной чистоте, красоте и внутренней зрелости, мужественности сакрального сотворца. И на этом мы можем завершать сегодняшнюю работу. Благодарим все божественные силы и службы любви, благодарим великих богов, силы Святого Раннего Духа, всех космических кураторов, хранителей дитя. Благодарим Нику, благодарим всех хранителей канала, все дарующие сердца. И в единстве продолжаем крепить новое сознание Христа. И благодарим всех за все. Аллилуйя, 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 великой любви. И до новых встреч, родные.